Нет, ни разлука смерть, ни тлен, ни смеженные веки, ни плач, ни холод, ни разящий взгляд отца, и быстрые искрящиеся реки примут душу, как искусного пловца. Нет ни безумья смерть, ни приторная тризна, ни катафалк, ни траур, ни могильный склеп, и сердце мудрое на склоне лет плывет течением в вечную отчизну. Ни катастрофа смерть, ни вопль, ни гром возмездий, ни тление под гробовой доской, ни фальшь пластмассовых цветов созвездий, а сокровенный, радостный покой. Смерть — встреча, всплеск и трепетные роды, объятия небесного Отца, и теплые божественные воды согреют душу кроткого пловца.